история наша. Несколько вспышек в ночной степи. Костров ты напета, на развалинах Семеречья, коварной, обиженной Сырдарьи. Города возникали, как вызов плоской природе, и гибли в одиночку. Старики, я хочу знать, как погибли мои города. Кем бы я был, родись я немного раньше, кем бы я стал 10 пыльных столетий тому назад. Кровь пожарища, ур, я б доспехами был изукрашен, и в бою наливались бы желчью мои глаза. Я бы шел впереди разношерстных небритых туменов, я бы пел на развалинах добрые песни свои, и клянусь, в тот же век, увлеченный высокой измене, под кривыми мечами батыров коснулся б земли. На дороге глухой без молитвы меня б схоронили, и копыта тумена прошли бы по мне на Москву. Может, был я посохом хаджи, может, был я суслом для наливки, может, на губах я не улыбку, женщину тараскую ношу.
только женщин щадили. Высоких, измученных, гордых. Их валяли в кровавой грязи возле трупов детей. И они, извиваясь, вонзали в колючее горло иступленные жало изогнутых тонких ножей. Сохли, посеяны, дома залегли под золою. Можно долго еще вспоминать, как рубились, хрипя. Только сердце не хочет, оно помешает мне злое. Чем тебя успокоить, порадовать сердце тебя? Радость захоронена в степях, может глубоко, а может рядом. Мы живем и познаем себя по закону сохранения радости. Может первым зернышком маиса, первым клином первого письма Родины, мы были просто мыслью, помогавшей вам сходить с ума. Ненадуманно мое хотение. По закону сохранения дум, я в тенистый мерзочоль не тенью, желтизной осознанной приду. Сейчас мы отвечаем за слова. На нас глядят, любой на авансцене, когда из нас исходит Авиценны, у Азии кружится голова, она глядит неласково до слез, когда мы возьмем.